Всем привет! Сегодня будем записывать метель. Да. Гора очень старая и новая, я без понятия. Я сильно, я не в тренде. Как вы видите, я уже начинаю бегать. Осматриваем все. Если вот на заднем плане сразу. И собака, тварь. Ты, блин, ты чарка. Могла бы ей помолчать, не палить. Я не понимаю, почему эта собака не служит. Он ее даже не кормит. Потому что если она кусает нас. Еще тут запись случилась что-то странное. Так и должно быть. Но почему-то вот этот вот чупсилет на меня напал, когда я тут была на третью ночь. Напишите, пожалуйста, в комментариях, что это значит. Так должно быть или это баг? Потому что я в этой игре сильно не разбираюсь. Ушел уже старик. Чего он так долго тут бывает? Только попробуй. Только попробуй, собака. О, не-не-не. Так. Гаечный ключ. Угу. Этим гаечным ключом вот это вот фигня. Гайки. Ключенция. Ключ. Сюда. Нет, туда. Собака. Капканы. Теперь со звоночком. Кто из вас первый успеет меня нажаловаться? Дверь с звоночком. Впрочем, что я ждала? Так, свет выключен, все закрыто, все прикрыто. Да, я вроде бы закрыла. Тут у меня все прекрасно. Так что все. Ждем этого метелю. Его будет Егор. Егор тебя будет звать. Понял? Егор, ты куда идешь? Егор, успокойся. Я не понимаю, что так интересно это говорить все. Я сделаю со звуком. Потому что просто так. Двери, пожалуйста, замазочкой сделайте. Только попробуй изменить. Действительно, какого? Ну да, вот вроде бы взрослый мужик, а не понимает, что тут ходит, породит. То, что у меня в руках отмычка, то, что этой отмычкой я взломала дверь и пошла. Не прикрывай рот собаки. Сам, блин, в маске заткнись. Егор. Ты чё тут идешь? Я еще там не была. Что-то может быть не так, если я туда даже еще не заходила. Так. У тебя дверь, значит, работает тоже. Угу. А ты тогда что на него не гавкаешь? Только на меня, а? Собака тупая. Собак заводят, чтобы их охраняли. Стульчик сперли. Пожалуйста, не ори, собакин. Сегодня я попробую еще там одну девушку спасти. Не знаю, как ее зовут. Так что буду ее звать Аня. Анюха. Нет, Танька. Будь Танька.
Я еще у него этот стульчак спал с метлой, чтобы ему вообще плохо было. На картины. Блин, стрёмно со звуком играть так. О, светушка, светусик. Так, тут где-то это. Я не понимаю, вот зачем вот эти вот подарки добавили, если их открыть даже нельзя. Если вам интересно, что тут написано, тут написано олень из будущего. Прям видно. Так, отверточка. Так, тут, когда я был капкан до записи, тут он уже пропал. Ладно, мне так. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки, раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоросток не нашел их. Без понятия кому. Точно не метр 80. Ой, метр 80. Метр 55. Я не кратышка. О, кассета. Кассету дайте. Дайте кассету. Не дают. Так. Сразу выключаем свет, потому что мне из-за него влетело. Господи, Иисуса Масуса, жопа медуса. Гавкай. Ну что, гав. Что-то интересно гавить. Гав. Я на тебя тоже могу погавкать. Что ты сделаешь? Вот правильно, заткнись. Ты тоже заткнись, Егор. Что сюда так уверенно идешь, а? Так, Б. погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Ну, вроде все есть. Ну вот, так что шлепать сюда. Бомжара, блин, маски. Зачем я тебе вообще нужна? Хоть я играю за Юджина, мальчика. Тем более нас спрашивает вопрос, зачем? Почему зимой? Крюк для веревки. Зачем веревки крюк? Вороны и гай. Не орите, ё-моё. Разорвались. Так, что есть? Холодос, что-то жрать есть? Тут капса, который мне за нее улетит. Так, сейчас сразу посмотрим код. Самое главное, чтобы это собака меня не какала. Пипец. Минус 1 жизни. 509. 509. Угу. Пять, 9. Открыть. О, ручка от ящика. Теперь надо так аккуратненько отойти. Тут я даже загадку читать не буду, потому что я так знаю на нее ответ. Ага. Так, тут включаем свет.
Что, летит опять? Не вижу. Еще и там музыка на фоне. Так, я вообще проверяла это. Проверяла. Ключница. Смазка. Смазка. Просто сказка. Почему-то она мне не попалась тогда, когда она мне нужна была. Когда я тут была. Тупить 330 раз приходить. О, топорик. В жопе слоник. Какой? Так, ты не тут. Конечно, нельзя ж просто проволоку распутать. Надо именно кусочками ее разрезать. Если что, я буду на протяжении всего ролика пользоваться подсказками. Я сейчас. Встречайте Новый год с ВК. С новогодними плейлистами, Я с знаю, друзьями. Да. Не цветочек же выглядит. Я свет почему включу опять? Ничего не понимаю. Синяя шашка. Так, магнитик. Я знаю, откуда вам. Да под меня. Да под... не разбила. Да. Просто вспомнила, как это делать. Свиться. Ну, все, не Женя. Пипец. Б. Интересно, что же тут не так? Да. Что? Ты меня в прошлый раз это не бил. Ты меня за это в прошлый раз не бил. Что? Какой день? Не писать эту боль. Ладно. Дальше. Заскуть. Ты приспили. Да. Тут это было. Теперь надо дверь разбить. Это вообще непонятно какой. Что за шум? Вообще непонятно. Собака, заткнись. Мы сегодня спасаем. Я это уже сказала, но не тебя спасаем. Ты остаешься тут с этим старпером. Я надеюсь, что я там еще закрыла. Все прекрасно, все прекрасно. Мистер Роксная маска.
Без рукояти не поднять. Где эту рукоять достану, по-вашему? Собака, рукоять дай. Вот так, что ли, по-вашему, должно быть? Вот костюм. И девушка. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Только тут тоже мужик будет прятаться. Почему так вот через дверку? Если там вот обходить это все. Ну, зачем мне туда? Не надеюсь. Я надеюсь, он не придирается к этому кирпичу. Может, он просто упал. Просто уйди оттуда, уйди. Уйди. Тоже уйди. Все на месте. Очень хорошо. Егор, просит испарить. Слушается. Куда штопор? Куда этот штопор засунуть? Чтобы себе, что ли? Я уж сказала, что буду это вырезать, так не вырезаю. Ну, не надо. Я не думаю, что лишние 3 минуты вашей жизни. Друзья, важная инфа. Я тут заметил, что столь... Идите. Через комнату опять. Аниматоры поленились часам цифры нарисовать. А вот суперляп. Волк находился возле тени, но тут он уже далеко от нее. А вот этот столб, несмотря на ракурс, к нам тоже стороной. Котенок поет, не двигая пасть. Да и их на общем плане не было. Все кнопки продавлены, в следующем кадре одна из них вылезла. Этой трибуны не было. А куда пропали бегемоты, если они только недавно сюда шли? Все кнопки снова продавлены, но тут они опять выбирают. Здесь уже ежик откуда-то взялся, хотя только недавно на велике мимо проезжал. Листовка в следующем кадре перевернулась на 180 градусов. Куда Если освещена, а тут освещена. Любит бублик. Вот еще суперляп. Волк рассматривает листовку спиной к мотоциклу. В следующем кадре все наоборот. Даяна снова перевернулась на 180 градусов вертикально, плюс на 90 градусов горизонтально. Колеса можно было и поровнее нарисовать. На листовке мотоцикл такой, а в реальной жизни совсем другой. Котенок снова говорит, не двигая пасть. Пара бегемотов уже долго до этого доходила.
Пока перепишу какая-то. Я перепишу какую-то. Я буду делать. Мне листовка. И то она была одна, а тут их 6. Волк двинулись влево. Трибуны все, что на ней нет. А этот дом на заднем плане а трава другого цвета. Так же, как и стена. Волк передал ровно 6 листовок, но на бегемотихе их почему-то 9. И они что, клеем были намазаны? Да и они бы не смогли заблокировать пасть. Да и почему именно бегемотиха ими обклеена, если к волку ближе был бегемот, и соответственно обклеить должно было его? Листовки что здесь, то здесь по-разному висят. Опять проблемы с математикой. Мы отлично видели, что приклеено было 9 штук, 11 штук волк выкинул, одна с языка слетела, еще 2 осталось. Откуда еще 5 взялись, неясно. И то он один раз вообще воздух выкинул. О, так получается они все-таки приклеиваются. Не думаю, что язык может так растянуться. Не надо, ну не стукай! Что ты делаешь? Отпусти меня! Колонка провалилась в текстуры. Волк прилетел куда-то не туда. Он должен был прилететь сюда. Стол и стул вскочили раньше времени. После такого травмы обеспечены, но ему на это... Похеру! Его голова от удара нормально так сжалась, но тут же и разжалась обратно. Вот, на! Котенок сказал «вот, на», не открывая пасть. Яблоко не должна была попасть в зайца, так как волк кинул чисто через себя. Короче говоря, Нереалистично. колеса проваливаются в текстуры. Искры не должны исходить. Колонка не пойми как поменяла местоположение, и это сделано для того, чтобы ее сломать. Плюс она еще отзеркалиться успела. А волк с котенком и все остальное, за исключением этого стула, поменяли местоположение. А вот этот столб в этом кадре исчез. Также исчезли и скамейки. И вот эти кусты пропали. А вот этих не было. Ну, заяц! Ну, погоди! А он тут при чем, если это ты виноват? Пальцы проваливаются в колонку. Барсук тоже говорит, не двигая пасть. Барсук за секунду по-другому начал стоять. Руль никто не держит, хотя нет, все-таки держит. А велик стоял ровно, но тут под углом. Плюс велики еще подъехали. Ну вот, Егор. Ушел. В следующем кадре она снова открыта. Мальчика не было. Стволы снизу не торчали. А сам конус внешне изменился. Все. Да и ромашек в таком положении не было видно. Плюс аниматоры бегемотику забыли вставить. Но вставили вот эти дома, которые Опять. не было. Но это не надолго. На таком велике не получится ехать с такой скоростью. Ну и... А куда косули с бегемотами пропали, если только недавно здесь стояли? На таком велике не получится ехать с такой скоростью. А куда косули с бегемотами пропали, если только недавно здесь стояли? На дороге кто-то любезно трамплин поставил. А почему они все приземлились в одну точку, если у них весовые категории разные? Волк спустя секунду в другом месте едет. Карта должна находиться не в городе около старта, а там, где сюжету это надо. Видно, что волк рядом с картой, но тут он подальше отъехал. Страшно, Волк должен был отец. сразу упасть, а не показанным образом. Вот эти кустики между кадрами пропали, но в следующем кадре вернулись обратно. Но здесь совсем другой кустик. А ножки почему-то прозрачными стали. При виде снизу градус явно меньше, чем при виде сверху. Волку так повезло, что детский велик сделан из адамантия, что даже после всего этого цел остался. Да и волк должен был сидеть с велика, полетев вперед, но, к сожалению, этого не случилось. Скалы она вообще сперла такое яйцо, так как такое она бы не снесла. Птица Ладно. положила яйцо в центр гнезда. Давайте я еще потом сниму. Пока.